Надо в полицию позвонить. Пускай они этого гада поймают и бензин наш вернут. Всей толпой примчат сюда Федькин бензин искать. Собаку надо завести злую. Пускай она ночами сторожит. А днем ее куда? Что ты предлагаешь? Самим воров ловить? Вот именно, Федя. Надо его просто подкараулить. Да, установим график дежурства. Кто вытянет короткую, дежурит первым. Я понимал, что могу уснуть на посту, но есть проверенный дедовский метод. Дед мне про свой метод в 5 лет рассказал. Но метод-то работает. Сна ни в одном глазу. Под трибунал у меня пойдешь, понял? Ты сдурел, что ли, а? Что случилось? А ты что тут, спишь, что ли? У нас бензин кто-то ворует. А вы собаку заведите. Не заводится. Ты вора проспал, придурок! Я вообще всю ночь не спал. Жанна подтвердит. Жанна? Не могла, она вообще не очень умная.